Классик ингушской литературы отмечает в этом году свое 80-летие. Автор романа эпопеи в 7 книгах ингуши сегодня встретился с почитателями своего творчества. Помимо коллег по Перу, произведения Исыка Дзоева пользуются большой популярностью и у молодежи. Всем пришедшим на встречу с литератором была представлена возможность посетить экспозицию, развернутую в зале Национальной библиотеки. Также юбиляр поделился творческими замыслами и ответил на многочисленные вопросы читателей. Поздравить юбиляра на встрече собрались представители Союза писателей, сотрудники научно-исследовательского института, студенты СУЗов, а также поклонники творчества писателя. Выступавшие отмечали значимость вклада Исыка Дзоева в сохранение нравственно-духовных ценностей народа. Уважаемый Иса Аюпович, мы, члены Союза писателей Ингушетии, сердечно поздравляем вас с днем рождения. Это праздник не только для вас, но и для всей республики в целом. Здесь же специально к 80-летию публициста была развернута выставка-инсталляция, вызвавшая большой интерес присутствующих. Экспозиция была богата не только книгами Исыка Дзоева, но также изданиями, рассказывающими о его жизненном и творческом пути. Показали творчество писателя, это его книги и эпопеи его. Творчеством Исыка Дзоева лично я увлекалась еще с детства. И с тех пор вот это вот пошло. И сейчас же меня больше всего занимает его книга «Эжи Эрк», поскольку эта книга посвящена исторической личности, и он на самом деле был Эжи Эрк. Возможностью встретиться с живой легендой молодежь воспользовалась с огромной радостью, когда еще выпадает шанс лично пообщаться с классиком. У представителей подрастающего поколения было немало вопросов к знатоку национальной культуры и языка. Студентов, учащихся, просто жителей республики, которые находятся за пределами республики или не в Ингушетии сейчас. И так как сегодня будний день и рабочий день, очень многие не смогли прийти. На наших группах в социальных сетях очень много отзывов было, сожаление о том, что мы очень хотели, но у нас не получается. Поэтому мы дали им возможность написать свои вопросы, если они у них есть, чтобы мы их перед вами озвучили. Традиционный вопрос, как начиналось творчество писателя, интересовал многих. Присутствующие услышали увлекательный рассказ о самых первых творческих шагах. Первый свой роман я написал, будучи в 8 классе. Он был на русском языке и состоял из 18 тетрадных листов. Как сейчас помню, он был в клетку. Тетрадь тогда была особой роскошью для нас. Исык Дзоев является одним из тех, кто своим трудом обогащает культурное наследие народа. Он внес значительный вклад не только в литературу, но и в историю республики и по сей день принимает активное участие в общественной жизни. За это время собравшиеся выразили писателю искреннюю благодарность. В адрес юбиляра прозвучали пожелания долгих лет жизни и дальнейших творческих успехов. Хамзат Костоев, Исмаил Сагов, Наиб Цычев, Вести Ингушетия.